Шеф, а можно с вами? Шеф! Даже не мечтай. Они никого с собой не берут. Это элита. Мы для них никто. А ты-то кто? Офигеть. Я здесь уже 3 года работаю. Я бы ее отфритюрил. Я бы ее тоже отфритюрил. Только она птица не нашего полета. Мы для нее никто. Слушай, а ты кто вообще? Офигеть. Я вообще с тобой одновременно устраивался. They say